Приветствую гостей и подписчиков канала. Как плести вот такое вот кресло, я вам показывала и спинку, и основание. Стропы не стала первый раз показывать, потому что думала, что вы уже знаете. Много раз я уже показывала, не один раз, но вопросы были, поэтому вот я тут полила недавно такое кресло еще раз и решила заснять стропы. Взяла 4 веревки, не растягивающиеся. У меня полиамид и полипропилен. Две таких, по 7 метров. И 4 веревки, вот таких, полипропиленовых, по 17 метров, сложенные пополам. У меня это кресло на 2 петлях. То есть сейчас я делаю первую петлю, вторую буду делать точно так же. И 2 веревочки взяла по 3 метра, сложенные пополам. Посерединке сделала узелок, как всегда, чтобы не потерять серединку. Узелок сильно не затянут, чтобы его можно было развязать легко. Плету квадратные узлы. Для тех, кто плести еще не умеет, вот наткнулись случайно на такое видео, и многим кажется, что быстро показываю, хотя вот в этом видео я, в принципе, не ускоряла скорость, но в правом нижнем углу под видео на ютубе, во всех видео есть функция скорость. В правом нижнем углу под видео есть такое колесико настройки. На него нажать левой клавишей, кто не знает, и выскочит меню скорость воспроизведения. И вот в скорости воспроизведения можно либо замедлить, либо ускорить, кому хочется промотать какой-то эпизод. Функция такая есть. Можно сделать очень медленно и подробно, и посмотреть. Убираю узелочек, который отмечен была середина. Узелочек я делала для того, чтобы не потерять серединку. И вот я, например, 10 узлов сплела в одну сторону, потом плетение перевернула, и столько же узлов я буду делать на этой стороне. Количество узлов не имеет значения. Делайте как петлю, какую вам надо. Главное, чтобы карабин или другое какое-то крепление, на которое вы планируете повесить, легко прошло по эту петельку.
Сложила петлю пополам. Сначала сделаю один квадратный узел. Так, вверх я поднимаю один краешек этой веревки, дополнительной веревки. Дополнительная веревка, ну не знаю, размером где-то приблизительно метр. Загибаю нижний кончик. Пальчиком левой руки придерживаю петельку, а правой рукой начинаю обматывать эту петельку. Натягиваю плотно. Вот эту петлю надо затягивать посильнее, вот эту намотку, чтобы стропы при использовании не разошлись. И затягиваю. Вот смотрите, я делаю узелочек, но в принципе я просто перестраховываюсь. Можно просто обрезать с верхней части и подпалить, а нижнюю веревочку в плетение вставить. Ну, я перестраховываюсь, делаю узелочек, и обе веревочки у меня уходят в плетение потом. Так, сейчас я просто поддергиваю каждую веревочку, чтобы расправить петлю в петле, чтобы веревочки ровно встали. Так, коротенькие веревочки от оплетки, от обмотки я пока убираю вверх, чтобы они мне просто не мешали распределять веревки. Теперь мне надо на 2 стропы разделить эти вот веревки. Беру 4 не растягивающиеся веревки полиамидные в руку и 4 не растягивающиеся в левую руку беру. 2 длинных тоже внутрь стропы вкладываю, которые полипропиленовые. 2 длинными полипропиленовыми буду оплетать. Смотрите, 4 полиамидных, 2 внутрь стропы полипропиленовых, 2 на оплетку длинных, и вот эти коротенькие веревочки, которые у меня наверху, мне их тоже надо распределить на 2 стропы, внутрь стропы вставить, чтобы изделие смотрелось аккуратно. И начинаю плести квадратные узлы.
Постоянно отвлекаюсь от плетения, потому что я на удаленной работе сейчас работаю на основном месте. Поэтому у меня гарнитура на голове, чтобы быть на связи. Постоянно отвлекаюсь. Но есть плюсы в такой работе. Получается и плести, и работать. Производительность гораздо больше, как оказалось. Для меня это очень удобный вариант. Удаленно работать. На основном месте работы. Так, сейчас петлю переворачиваю. И буду плести вторую стропу. Еще раз повторюсь, у меня будет 2 петли одинаковых. Сейчас я вам показываю одну петлю, как сделать, вторую я буду делать точно так же. Опять беру внутрь 4 полиамидных, 2 длинных полипропиленовых, беру остатки веревочек коротких, которые у меня остались, внутрь стропы вкладываю и 2 длинными полипропиленовыми начинаю оплетать стропу. Когда сплела один первый узелочек квадратный, надо вот так вот опять подтянуть все веревочки легким подергиванием. Сильно тянуть не надо, чтобы расправились веревочки внутри стропы. И продолжаю плести квадратные узлы.
Так, вот смотрите, 2 стропы я сплела, соединила их веревочкой вместе, так плести удобней. Просто обмотала и завязала простым узелочком на бантик. Подвесила нижний обруч. Так, стропы у меня сплетены. Задний, видите, я сплела полностью, после того, как подвесила каркас. А передние стропы у меня сплетены до середины. И далее, вот внутренние веревки, которые были полиамидные, 4 веревки в каждой стропе, я их распределила по одной. И внизу закрепила на некотором удалении друг от друга. Какое расстояние между этими веревками сделать, смотрите сами. Главное, чтобы основание кресла было подвешено ровно, как вам надо, никуда не перекашивалось. И с левой, и с правой стороны стропы так сделала. Вот смотрите, у меня получалось 2 веревками длинными я оплетала общую стропу, и были 2 веревки у меня длинных внутри стропы. У меня получилось 4 длинных веревки. Вот этими 4 веревками я сплела 2 стропы. 2 на одну стропу, 2 на другую. И сейчас я показываю, как еще добавить веревки на 2 стропы. Тоже взяла отдельные веревочки, сложила пополам. Приблизительно по 10 метров я еще взяла веревки. Сложила пополам, навесила и просто плету каждую веревочку квадратными узлами. Как обычно, только получается, что я оплетаю не 4 стропы в общей сложности, а еще получается разделенные на 4 части 2 стропы, то есть еще получается 8 строп от середины передней части. Таким образом я сплету и другую стропу с правой стороны. Все 4. Так, вот что у меня получилось.